для меня не важно там гол в пустые ворота либо в центре поля как бы я ценю каждый гол и для меня это это мне придает уверенности и и как бы и гол это не моя заслуга гол это все общее действие всей команды есть, ну, нам говорят, что атакующие игроки должны обыгрывать один в один, должны уметь обыгрывать. И если есть свободная зона, нужно брать на себя и обыгрывать. То есть, ну, так сложилось, слава богу. Ну, Сергей Станиславович требует от нас, чтобы мы выполняли э, ту схему и тот образ игры, который отрабатываем на тренировках, чтобы применять это в играх. И, собственно, ну, отрабатывали комбинацию прессинг там, или перемещение и действия при обороне, взаимные, э, всеобщее общие действия как бы, команды. Поэтому, не знаю, ну, будет разбор игры, я думаю, поэтому нам скажут, как мы с этим справились. Но все ребята старались и Выложились, я думаю, на 100%. Много игр, это, наверное, первые сборы, в которых так много игр, и это классно, потому что в играх можно, ну, больше игровой практики, и в играх можно набирать кондиции, то есть не кроссы бегать, как бы, а в играх набирать этот темп и эти километры, как бы. Поэтому классные сборы для меня, это, наверное, самые лучшие сборы, потому что приятно с такой командой работать и с такими тренерами, и... С такими ребятами, с таким коллективом.